Командир воинской части 36-й бригады береговой обороны полковник Староженко. Сергей Иванович меня зовут. Ну что, вы видите сами прекрасного что происходит. Воинская часть внутри стоит. По периметру стоят российские военнослужащие федерации, ну и местные жители самообороны, да, которые, как бы, стоят со своими требованиями, со своими, там и так дальше. Uh, почему, стоят российские? почему российские, стоят войска? Как, конечно, ну, это же надо не меня спрашивать, это же надо спрашивать политику, наверное, бы почему, бы. они так стоят там и, и так дальше. Uh, как бы... На вопрос, то есть на, на, ответ Путина, который мы смотрели по телевизору, то у российских войск в Крыму нет. Поэтому и эти российские, uh, они стоят все без опознавательных знаков. Поэтому, как бы... Когда они, появились на вашей они появились у нас 5 дней назад, в 4 утра, приехали все с задачами сложить оружие, посадить на склады как бы, и передать под охрану им. То есть в какой форме зашел их старший? Или как? Как это Командир бригады их приехал при их я, естественно, вышел к нему. Говорю, в чем проблема, причина? Вот мы так и так, новое правительство или что там не знаю, короче. Такая-такая вот условия. Ну, Тем более, это же не моя первая часть была, это часть это по всему Крыму. Я сказал, что мы свое оружие можем и сами охранять. А в руки нам его дала наша, мой народ, дал и забирать моему народу. Когда меня освободят, от присяги, тогда я это оружие сложу, А пока я его не складываю. Хорошо, а скажите, какие, какие у вас взаимоотношения сейчас с теми, кто окружает вас? Вполне адекватные, нормальные отношения, как бы командир бригады такой же, как я, он выполняет свои приказы своего, наверное, правительства. Я выполняю приказы своего правительства. Ни они, ни мы их стрелять не хотим друг друга. Поэтому это должно решить только политический вопрос надо решить. Скажите, как думаете, чем это закончится? Миром. Тяжело сказать, но хотелось бы, чтобы закончилось все миром. какие варианты сценария, какие вы думаете, могут быть Я не этот, комментировать данный вопрос я не могу, потому что я солдат, я не политик. Пусть политики комментируют данный вопрос. Как вы относитесь к тем, кто сдал оружие? Есть, есть же какие-то части, которые что-то сдали? Нет. Од... Войска береговой обороны, войска береговой обороны, ни одна воинская часть не сдалась два батальона морской пехоты, бригада 836 я и бригада береговой обороны. Все находятся в своих частях. Ни один человек на территории части еще не зашел. Говорят в новостях, говорят что несут еду, вот мы видели. Вы голодаете? Что происходит? Никак нет. Пищу дело в том, что пищи у меня достаточно. То есть у нас подвоз не прекращен. Подвоз пищи у меня проходит. Все солдаты питаются. А это приходят жены, мамы приезжает. Ну, какая мама не может, не хочет прийти покормить своего сына, понимаете? Вы пойдете на референдум? Я пойду, конечно. И? И. Мы можем узнать, или это тайна голосования? Тайна голосования. Хорошо. Это же молодец, некорректный молодец, вопрос. Молодец, сторож, молодец. Спасибо вам. До Спасибо вам большое.